Лилия, она как океан, не убывает. Однажды слава постучится в дверь, любовь вернется. Это все бывает, но никогда, ты слышишь, никогда, свершив свои извечные маршруты, назад не возвращаются года, назад не возвращаются минуты. Ты их прожил, как скупец, таил свой клад, считал себя богатым, копил, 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 и, наконец, стал стариком, беззубым и горбатым. А годы все катились под уклон, и нет друзей, и все однообразно. И в день твоих унылых похорон, наверное, будет холодно и грязно. Кого любил, что строил на земле, о чем мечтал, без отдыха, без срока, все для себя, весь век в своем дупле, и жил один, и умер одиноко, а может, жил иначе жизнь свою, и скопидомства не было в помине, всегда стоять боялся на краю, а где-то же поближе, к середине, и всех любил, и с каждым был знаком, и улыбался каждому приятно, старался бойко бегать языком, все по кривой дорожке. Да обратно, тебе мигнут, а ты уж тут как тут, угоден всем, поплачешь, посмеешься. Цветок и тот бессмертником зовут, ты человек, зачем так низко гнешься? Ты жалок мне, ты даром прожил век, ты правде говорить не научился, а годы шли, и падал белый снег. И сединой на волосы ложился. Кого любил, о чем таил мечту, как много знал порывов беспокойных. Я ненавижу ложь и суету, боюсь ханжи всегда благопристойных. Мне жалок трус с ухмылкой наглеца, и тот певец, что девичьи сердца своей безгрешной лирикой калечит. Живи красиво, вольно, широко, люби людей, светло и простодушно. Ищи свою дорогу с малых лет, уверенно вперед иди сквозь годы. Оставь на этой лучшей из планет свой яркий след, свои живые всходы. Не унижай беспечностью свой труд, будь правдолюбом, гордым и суровым. И пусть тебя потомки помянут хорошей песней и добрым словом.